Так, как избавиться от храпа? Про храп. Официальная медицина, скажу вам, как человек, который год занимался сомнологией и борьбой с храпом, официальная медицина предложит вам садомазо затычку в рот под каким-нибудь страшным названием за страшные деньги. Выглядеть она будет как интубатор такой настоящий, как устройство для дыхания космонавта. Или предложит какую-нибудь капу, как боксеру, чтобы вот вы скрежетали зубами в капу втихаря и храпели меньше. Все это фигня полная, потому что для начала вам надо понять, почему человек храпит. Человек храпит по двум причинам. Причина, по трем. Причина номер один. У него желудок полный, он на ночь поел. Или он на ночь выпил алкоголя. Например, то, что нам навязчиво втирают барыги от алкобизнеса о том, что вот якобы во Франции все живут долго из-за того, что выжирают по бутылке вина или по бокалу вина. Это неправда. Они живут долго, потому что у них страна в целом хорошая и социальный уровень хороший, а вовсе не из-за алкоголизма. А алкоголизм ведет к другому, на самом деле, потому что если вы каждый день пьете по стакану вина, то вы потихонечку цирротические изменения печени зарабатываете себе, это доказано. За 5 лет очень хорошие шансы, выпивая каждый день по бокалу вина, заработать цирроз, особенно если вы не француз. Если вы пьете пиво, то можно допиться не только до цирроза, но и до белой горячки и так далее. Так, про храп. В общем, алкоголь на ночь не надо, еда на ночь тоже не надо. Еще одна причина, помимо еды и алкоголя, это обвисание мягкого неба, которое и у мужчин, и у женщин может произойти из-за потери тонуса просто мышечного. Это, как правило, у маленьких детишек. Вы можете заметить, что они иногда храпят или всхрапывают. У них же, кстати, бывает храп из-за аденоидов. То есть, в принципе, если ваш ребеночек храпит, можно сходить к лорику, чтобы он посмотрел, а все ли там в порядке с носовым дыханием у вашего дитяти. И, может быть, надо что-то делать. И самое главное, помимо потери мышечного тонуса, потеря гормонального тонуса, в частности, изменение баланса половых гормонов в сторону их падения. Это преклимактерий и постклимактерий. Если вы мужчина, спешу вас обрадовать, у мужчин тоже климакс бывает. Переслушайте, у нас было соответствующее вещание. Если вы юный мужчина, это ни о чем не говорит, потому что количество тестостерона тоже может падать. Тестостерон убивает в первую очередь бухло в любой степени крепости. Алкоголь разлагает тестостерон. Алкоголь плохо влияет на тестостерон. Он может активизировать потенцию за счет раскрепощения человека, но тестостерон он убивает. Тестостерон убивает недостаток сна. Если вы пытаетесь схлопнуть свой сон до 3 или до 5 часов в сутки, хотеться будет меньше и, возможно, будет больше храпеться. Такое возможно. Это вот две вещи, которые плохи для тестостерона. Ну и веганская диета тоже очень плоха, кстати. Она тоже убивает тестостерон. Что тонизирует мышцы мягкого неба? В первую очередь, если в русской традиции, то тонизирует пение. Я имею в виду не современный рэп, а пение хоровых песен, которые протяжно, распевно поются. Можно петь детские колыбельные, можно петь казачьи песни, можно петь мантры, если вам нравится, молитвы можете петь, как угодно. И в ведической традиции есть замечательная поза льва, которая относится к 4 самым вообще мощным асанам, которые способствуют быстрому освобождению человека. Симхасана в шорт-версии, я тоже ее показывал, но я еще раз напомню, выглядит вот так. При этом позвоночник прогибается, а шея сгибается. То есть грудное отдел и поясница прогибаются, шея сгибается. Подбородком я пытаюсь дотянуться до грудины. Руки могут упираться в колени, ноги делают разные хитрые заплетухи в этот момент. Язык выкатывается как можно дальше, старается дотянуться до подбородка, подбородок до грудины, глаза сходятся в пучку в 3-й глаз. Если не ошибаюсь, это называется Шамхави Мудра. Вот эта вот позиция.
Симхасана или в режиме длительной фиксации выполняется, то есть выкатили язык, можно с ревом громким, можно беззвучно, и держите как можно дольше. Или несколько десятков раз просто делаете, делаете, делаете. Побочный эффект у вас будет звонкий, молодой, здоровый голос, голос, идущий изнутри, красивый, заряжающий окружающих энергией. Побочный эффект: пройдут морщины на лице, уйдет тройной подбородок. Еще один побочный эффект: нормализуется работа щитовидной железы. И еще один побочный эффект у симхасаны: борьба с шейным остеохондрозом, активизация зрения, активизация мозга и, конечно же, пропажа ангин. То есть поза вообще мега полезная, делать деткам, взрослым, всем подряд. Про храп я сказал то, что плохо падение тестостерона, но вы должны еще знать, что сам по себе храп тоже вовлекает тестостерон в побочный круг, поскольку человек не высыпается, у него тестостерон еще больше от этого падает. Это в первую очередь касается мужчин, но женщин тоже касается, потому что у них тоже тестостерон вырабатывается, он важен для их гормонального баланса. Просто у женщин понятно, что его сильно меньше. И, значит, на ночь не едим, не пьем, делаем симхасану или поем. И есть такой вот шот-рецепт. Храпит человек в положении на спине. На животе он не храпит, на боку тоже не храпит. Поэтому, если вы не научились сознательно контролировать себя во сне, удерживать себя во сне на боку или на животе, просто берете и в свою ночную пижамку вшиваете, например, под лопатку и под бочок 2 теннисных мячика. Или 2 мячика для большого тенниса на спине. Когда перевернулись на спину, мячики на вас давят, и вы вынуждены развернуться на бок или на животик. Вот и все. Это то, что касается сна.